Здравствуйте, мои любимые, замечательные подписчики и гости канала Таро Гадание Инфо. Благодарю вас за то, что вы со мной, за вашу поддержку, за ваши лайки, комментарии, подписки. Спасибо вам. Напоминаю, на моем канале в списке воспроизведений находится папка экстренной психологической помощи. Сама себе психолог. Если вы устали раз из раза наступать на одни и те же грабли в отношениях, в бизнесе, пожалуйста, посмотрите эти видео в первую очередь. Там собраны разборы про скрытое хамство, спасательство, ментальную бухгалтерию. Хватит гадать, мои хорошие, почему все идет наперекосяк. Идите и возьмите готовый ответ. Ну а тема сегодняшнего расклада у нас ментальный плен. Кто постоянно думает о тебе и почему, собственно, этот человек о вас постоянно думает. Мы сегодня узнаем портрет этого человека, кто он. Узнаем характер мысли о вас, как именно проявляется его фиксация, там, воспоминания, внутренние какие-то диалоги, сравнения, узнаем, да? И посмотрим, почему, собственно, мозг возвращается к этому образу. Привязанность, незавершенность ситуации, стресс. Почему он возвращается постоянно к этому образу, с вами связанному? Итак, первое у нас портрет этого человека. Кто он? Какой он этот человек? Кто постоянно думает о вас? Только хотел сказать, сейчас посмотрим, это вообще мужчина или женщина. И тут выходит сразу же мне принц, скромный со вкусом. Дьявол, еще скромнее. Как там? Нет, вы привлекательны. Я фантастически привлекателен. Да, что-то такое. Забыла дословно как. Ну, тут что-то из этой серии. Ох, я только про себя подумала. Вампира не хватает. И он вышел. Угу. Для того, чтобы вы наверняка поняли. Токсичный вампир. Понятно? Угу. То, судя по следующим картам, вампир на диете, и он от этого устал. Ладно. Вампир-веган какой-то. Ладно, шучу. Так, ну давайте понимать, кто этот человек. Ну, принц. Ресурсный, интересный, по дьяволу привлекательный. Не обязательно тут красавчик, тут харизматичный, сексуальный. Он сам по себе привлекателен, и его привлекают женщины яркие, харизматичные, красиво, на них обращают внимание. При этом вот эта карта, тут же нюанс этой карты, это женская карта, карта музы. Женщины энергетически наполненная, то есть женщина, которая привыкла раздавать эту энергию, наполнять этой энергией все свое там окружающее пространство. Друзья, близкие, родные, даже там каким-то чужим людям она готова прийти на помощь. Добрым советом, я не знаю, там делом каким-то помочь. Тут самое главное оптимизм ее, желание жить, вот эта энергия такая. И тут сразу же вампирчик, который не против подпитаться этой энергией. То есть, как вам сказать, какие-то такие меланхоличные девушки, которые в себе, для себя, про себя любят в искусстве. Ну, может, полюбуются, но они его не цепляют. Ему интересно вот такие вот, вокруг которых вот этот движ какой-то, веселый, яркий, наполненный. Очень часто на вас такая выходит карта, но пока мы не о вас, пока мы его сигнификацию делаем. И тут сразу показано, да, он может залипать на таких дамочек, его такие привлекают, но при этом еще и привлекает то, что он может как донор этим подпитаться. Где-то, может быть, даже вот не хватает ему в жизни этой энергии. Но на данный момент история о чем? О том, что ему сейчас хреновастенько, этому вампирчику. Токсично из-за чего? Из-за того, что он находится в очень каком-то уязвимом положении, ситуации, где он чувствует себя неуверенно. В любой момент, вот смотрите, то ли это может быть физическое недомогание, это может быть энергетически.
знаете, как человек даже на работе, как выгорание какое-то, или во взаимоотношениях с людьми, устал уже. Последняя карта – это карта усталость. Он может быть привлекателен, но вот если вы там давно его не видели, случайно пересечетесь, вы можете поразиться, насколько человек, ну просто вот печаль, это усталость и какая-то прям иссушен какой-то, вот какой-то. Просто это даже не старость, не возраст, это усталость. При этом, ну, у кого-то это элементарно, повторюсь, проблемы со здоровьем. Но тут больше даже не это. Тут больше отсутствие вот этого какого-то как родника энергетического, который его поддерживает, который его наполняет, который, может быть, был долгое время. И он, может быть, даже это не ценил, не понимал. Сейчас его такое положение, сейчас я уточню даже, в чем больше это проявляется, но оно его беспокоит, это его положение, это его уязвимость. Тут барышня на жердочке изображена, рядом сидят какие-то вороны каркающие, в любой момент вот это его окружение, оно как бы взлетит между собой, там они докаркаются, приземлятся, и дальше продолжится там у них, ну не знаю, их коммуникации продолжатся. А он может пострадать, он может больно приземлиться. То есть уже он как будто бы ощущает, что где-то он не успевает. Может быть, это какие-то молодые, там уже, не знаю, в спину дышат ему конкуренты. Может быть, коллеги по работе, которые за его спиной могут договариваться. Может быть, даже более молодые какие-то любовники. Более там какие-то, даже не то, что там амбициозные, шустрые, энергетически наполненные, может быть, молодые, даже не, да, то скорее как более молодые мужчины, которые умеют восстанавливать свою энергию, наполняться этой энергией. А у него вот тут что-то подустало. У кого-то, может быть, элементарно режим сна не соблюдается, может, злоупотребляет чем-то, тут все-таки токсично. Может быть, ну, заработался, да, там элементарно. У каждого свое. Сейчас я уточню, почему он чувствует себя таким уязвимым. Ворона, как будто бы нам мало ворон, тут еще вороны все сразу объяснили. Воровство, сила. И что это? Стабильность, земля, терялка. И что? Травленное зелье. И что? Аист. Выбор. Ну, тут, девочки, я еще долго могу вытаскивать. Ну, что нам тут подсветили, показали. В основное, почему он чувствует себя таким, знаете, уязвимым и где-то себя в такой позиции какой-то, как будто в любой момент он может, ну, потерять это равновесие. Изначально показано по этой карте, карта воровство. Он как будто бы брал ресурсы, те, которые ему не принадлежат. Или как будто он, ну, действительно, знаете, ну, воровство, он не платил. Он брал, потребитель по вампиру. Может быть, в иллюзиях какую-то женщину тут, знаете, поддерживал, вот эти вот розовые очечки у нее на переносице, да, создавал иллюзию какую-то, что вот, может ситуация изменится. Как будто бы он, в принципе, мог себя так вести по этой карте воровства, а чё я такой, я красавчик, и априори я этого заслуживаю. Хотя какая-то женщина могла давать ему это, знаете, авансом даже, в надежде, что он наконец-то оценит, он поймет. Нифига, он тут не понял, он понял только одно, что раз ему дают, значит, он такой классный, и он этого всего заслуживает. Да, вот тут так как-то. И он чувствовал себя сильным, он себя чувствовал на коне, карта земля, тут и материально, может быть, все в свое время у него ладилось. Не зря принц, он тут, может, ресурсный, чего-то достиг, да. У кого-то это рост по карьерной лестнице, росту, тут он довольно-таки амбициозный, но ему многого хотелось, как минимум, раньше, наверное, сейчас хочется. В плане, наверное, карьеры, реализации, вот так вот. Принц — это все-таки карта человека, которого довольно-таки большие эти амбиции, запросы. Но тут еще карты, вот смотрите, карта зелья, это карта не настоящей любви, это суррогат, подделка, обман, дурман. И рядом карта аист, семьи. У кого-то это разочарование в семье, у кого-то это как будто бы понимание того, что он с этими, может быть, людьми, с которыми он проводит, ну, в семье, да, время, он там как чужой, или как под одной крышей, да, как соседи.
Если особенно детки еще выросли, карта Аиста, ну, это как синдром пустого родительского гнезда, да, детки выросли, остались двое взрослых под одной крышей, и о чем говорить непонятно. Раньше соединяли там разговоры о детях, там, не знаю, что там, обучение детей, какие-то планы совместные. А сейчас вот как будто бы пустота какая-то, и учишься заново со второй половинкой жить. И приходит посознание того, что поговорить не о чем. Но это у кого-то так. Но и при этом карта развилка. Ощущение такое, что, наверное, что-то нужно менять. И тут еще ревность, еще к какой-то другой женщине, выбор по влюбленным, еще какая-то женщина в его жизни присутствует, в сторону которой, вот тут развилка, если тут пустота, а тут вот он кипит. У кого-то это ревность, ярость, у кого-то это страсть. Ну, наверное, как-то так. Но интерес, как минимум, у него к другой женщине сохраняется. Ну, именно интерес как к женщине. Вот так вот мне показали, подсветили этого мужчину. Подпишись на канал и поставь лайк. Так, этот мужчина, смотрим, как именно проявляется его фиксация. Это воспоминания о вас, это внутренние какие-то диалоги там с вами он выстраивает. Если бы он сказал так, то было бы так. Если бы вы ему ответили так, то он вам в ответ бы так. Сравнение, уже не знаю, каких-то женщин с вами. Сейчас посмотрим характер этих мыслей. Ух ты, а что это у нас хитрая лиса какая-то? Потеря, одиночество, воспоминания. Это что это? Идеология, это о чем? Так, воспоминания. Давайте так, как у меня оно идет. Многие из вас могли расстаться с этим мужчиной, при этом он подозревает то, что у вас уже или новые отношения, или есть у вас еще мужчина, который стоит вот как за вами. И он, скорее всего, этот мужчина, он подозревает, что этот мужчина может стать для вас или уже является опорой. Но тут вот эта карта, она говорит о том, что ментально, повторюсь, он может жить где-то на соседней улице, не знаю, в другой иной вселенной какой-то, в другом городе, в другой стране, но ментально, тут как фантом его, он до сих пор держит вас за шею, за горло. Мало того, вы еще вот как поддерживаете. То есть какими-то мыслями вы периодически можете возвращаться к его образу. И он точно так, он не готов вас отпускать. Это воспоминания, постоянно воспоминания какие-то, причем может быть эти воспоминания связаны то ли с его каким-то хитрым поступком, да, двойственность, тут по лисе, хитрость. Я вижу тут нежелание вас отпускать полностью. При этом в чем хитрость? Может быть, конкретно человек и не готов что-то делать для вашего будущего, настоящего. Вот так вот как-то скорее. Диалоги может быть, но тут больше страсть, воспоминания о какой-то страсти, она могла его с головой накрывать, она для него токсичная была, эта страсть. Это о чем? О том, что он где-то терял голову даже от этой страсти, он не мог управлять своими эмоциями, это его пугало. При этом воспоминания еще о чем? О том, что вполне возможно он во взаимоотношениях, если это были взаимоотношения, или же во время даже у кого-то это просто общение было, да? Он был не очень честен, он как будто бы замалчивал о чем-то, осознанно, не давал информации. У кого-то это о своей личной жизни, у кого-то о планах, у кого-то об эмоциях. Вот даже те эмоции, которые его накрывали, вполне возможно, он вам не давал даже понять, насколько вы для него интересны и значимы. Почему я говорю? Потому что эта карта так и читается. Это как подлость предательства. Вот мужской силуэт, а за спиной он держит этот кинжал. В нашем случае, тут карта с этой стороны гармония.
может быть, он даже вам демонстрировал, транслировал там какую-то холодность, вообще как будто бы, ну, вы неинтересны даже. А на самом деле тут, я не говорю любовь, я не буду тут врать про любовь, но тут страсти его по дьяволу, это вы соблазн, вы искушение, его к вам тянуло. И при всем при этом карта одиночества. Давайте так, воспоминания, сравнения, не буду говорить, что он тут вам сравнивает, вряд ли он тут вас даже с кем-то сравнивает. Но у него есть понимание того, что неожиданно, может, он даже и правда этого не ожидал, он чувствовал себя, в принципе, ну, там какие-то у него планы были, да, но при этом одиноким он себя чувствовал. А тут его накрыла вот эта вот страсть. Это не совсем для него характерно. Ему больше характерно контролировать, управлять ситуацией. Что-то тут такое он вспоминает. Так, одиночество, я спрошу, о чем это? Еще вот можно вот эти две карты прочесть, гармония и подарок. Скорее всего, что вы могли прийти в его жизнь, если бы он, может быть, более честным был, более открытым с вами. Где-то, может, рискнул изменить свою жизнь, да, с вами, связав свою жизнь как-то. Или экологично взяв, не токсично, а экологично эти шансы взяв, то вполне возможно его жизнь стала бы гармоничнее, карта подарок. Вы как подарок высших сил. Ну, судя по этим картам, тут все как-то пошло настолько наперекосяк. У кого-то тут семья, у кого-то тут зелье, воровство, не свободен, может быть. Не против был проявиться по карте всадник. То есть, ну, когда приехал тогда и вовремя дружить организмами, воровство брать, но нифига не давать. По каким-то, может, привычным алгоритмам, карта зелья. Ну, такое, поверхностное какое-то, ну, это не любовь, типа, это секс, это страсть, да, ничего плохого, но не нужно, у меня тут, может быть, и род, семья у кого-то есть. Тут что-то такое, могли быть какие-то такие нюансики, да. Никто никого ни в чем не упрекает, но нюансы могли быть. Так, хочу спросить, одиночество это о чем? Коса, разрушение. А я вам хочу сказать, для него, он еще, знаете, о чем думает? О том, что он чувствовал себя одиноким, он и сейчас себя чувствует в каких-то отношениях, как с какой-то другой женщиной, он чувствует себя одиноким. Так вот, он тут думает о том, что с вами, если бы он был, если бы выстроил честные, открытые взаимоотношения. Я не говорю, что тут исключительно он, тут подлый подлец, и он во всем виноват, а вы белая пушистая. Но мне тут карты просто говорят, что он думает о том, что вот это его ощущение одиночества по карте коса могло быть разрушено, если бы он, может, решился по карте мостик протоптать эту дорожку, выстроить эту дорожку, этот путь к вам. А так он чувствует себя карта темница со связанными руками, с разбитым сердцем. Ну тут опять о каких-то упущенных шансах, не экологично взятых этих шансах. И гармония, подарок. Ну, у кого-то вот гармония и подарок, я уточняю, он просто даже побоялся, может, идти дальше в отношения. Побоялся ответственности, побоялся изменить свою жизнь. Он выбрал бездействие, а может, перед этим долгое время в каких-то иллюзиях. Вы там находились, и он поддерживал эти иллюзии. И основное, это не просто иллюзия, а по черной кошке. Многое скрывал. Допустим, если бы изначально он там в чем-то признался, в том, что для него там вот только такие форматы приемлемы, вы бы, может, и из головы его быстрее выбросили, может, и настолько для вас не было бы это болезненно. Тут как будто бы очень много по черной кошке не договаривалось. Да, как-то так. Смотрим психологический механизм. Почему мозг его возвращается вот к этому образу, к этим воспоминаниям. Это незавершенность ситуации, да, гештальт этот незавершенный. Это привязанность к вам. Там стресс какой-то у него. Ну, стресс у него явно уже продолжительный, я вижу. Почему?
почему его мозг возвращается? Ага. А вы тут кармические партнеры. По этой первой карте, как я считываю, вы пришли в жизнь друг друга не зря, для того, чтобы, может быть, по-другому каждый из вас посмотрел на свою жизнь, на взаимоотношения между мужчиной и женщиной. То есть до встречи с ним вы проживали свою жизнь, там у вас были влюбленности, там, не знаю, привязанности какие-то, может быть, там, ну, и сексуально вы были к кому-то привязаны, увлечены кем-то, ну, болели кем-то, да, так назовем. Но это совершенно другая история. Ну, мы смотрим как на его сейчас историю смотрим, не сколько вашу, сколько его. Так вот, то же самое у него могли быть там жены-любовницы, могли быть там влюбленности, но вы идете как кармическая, как женщина, которая, ну, она настолько отличается от всех других, вот вполне возможно, с вами было очень сложно. Я не удивлюсь, и вы могли тут себя вести не совсем адекватно во взаимоотношениях с ним. Да, вроде прекрасная уравновешенная женщина, а тут что-то, как, знаете, какой-то чертенок у вас вселился. Что-то хотелось, может, наперекосяк, нелогично абсолютно как-то проявляться. Это я к тому, что вы мне говорите, что вы там белая пушистая, я вас такой вижу. Я вижу, вот что карты показывают, то и вижу. И не хочу я тут опять-таки на бедных мужчин наговаривать, что они во всем виноваты. Упаси Господи, мы же тоже разными можем быть. И самые лучшие из нас могут такое вытворять, что потом думаешь, Бог ты мой, и это все я натворила. Так, ладно, девочки, лирическое отступление. Почему он возвращается к вашему образу? Опять-таки, повторюсь, кармическое, вообще кармические вы эти партнеры, учителя друг друга. Одиночество. Он одинок опять, сейчас. Состояние такое. Это одиночество, скорее всего, оно у него токсичненько. Рядом дьявол. Это человек может пытаться наполнить пространство вокруг себя вот этим каким-то движем, да, может там, не знаю, вечеринки какие-то, общения, может флирт, еще что-то более далеко идущее. Но это не закрывает вот эту дыру в душе, пустоту какую-то. А при этом он старается. По карте хамелеон он не опускает руки. Он довольно-таки тут хороший, в таком смысле, можно сказать, приспособленец. Он умеет приспосабливаться к условиям, ну, социума, в котором он там, ну, у него же характеристика принц, да, по-моему. Так, чтобы я ничего не напутала. Ну, в общем, он у нас такой интересный мужчина у меня выходит, ресурсный. То есть он знает, с кем как себя вести, где промолчать, где нужно там, может, надавить на человека, проманипулировать. По этой карте хамелеон, ну, прекрасно он знает. Он считывает бонусы того социума, в котором он находится. Но при этом внутри одиночество, дыра. Так, почему возвращается к вашему образу? Принц токсичный. Ну, вот давайте так, как у меня. Первая вышла кармическая, а последняя карта вышла близнецовые пламена, моя вторая половина. Я, может, и ресурсный, опять-таки, по критериям этого общества, там, достиг чего-то. Это может быть там статус, материальное положение, может быть по социальной лестнице, там уж, не знаю, должность, еще какие-то ранги, там, не знаю, диагнозы разные. Но это токсично, он говорит, а мне плохо внутри. Почему? Потому что, вот, это, опять-таки, ощущение этой пустоты, а где-то моя вторая половина. Как душа напополам, ну, разломана. Я знаю, мне кажется, как будто кто-то знает, где эта вторая половинка. Ну вот почему мозг возвращается. Привязанность, стресс, незавершенность, да, понятно, как будто бы, может, да, как незавершенность еще отчасти почему? Потому что новости ждет, как будто бы новостей, отчасти, может, это с вами связано, отчасти, может, с его тут каким-то статусом. У него вообще какая-то такая жизнь, знаете, как будто все в процессе, неспокойное, тут неразмеренное. Ему постоянно приходится где-то вот по карте хамелеон вот как-то так приспосабливаться, при этом держать лицо, при этом прекрасно понимает вокруг его
ну, его окружают не самые светлые личности. Тут и дьявол, и токсично. Как будто такое окружение, как будто бы он знает, с кем он имеет дело. Ну, и сексуальное влечение к вам, привязанность, вы для него желанны. Это тоже может вот возвращать к вашему образу. Привязанность тоже есть, это, да, влечение. У вас совокупность каких-то, может быть, черт, которые его цепляют, его привлекают. И я не удивлюсь, если тут карта хамелеон, он, повторюсь, он может искать вам замену, может пытаться. Но тут карта одиночества, она как-то, и опять в конце близнецовые пламена, это о том, что он не совсем это все может контролировать. Это тоже его выбивает из себя. Он, если можно так сказать, да, почву из-под ног у него. И устойчивые мысли о другом человеке чаще всего возникают не из-за связи на расстоянии, а из-за эффекта эмоциональной значимости и незавершенности опыта. Вы для него тут мега значимы. И опыт точно не завершен, но, скорее всего, как его завершить, он, наверное, тоже не готов, не знает, даже не понимает. Мне кажется, он тут до конца еще, ну, как сказать, не созрел. Он может быть тут очень ресурсным и не глупым по карте принц. Но тут не хватает, вот, мне кажется, какого-то душевного взросления, понимания, принятия даже. Что-то тут такое, как будто бы какие-то механизмы, они запущены. Ну, мне кажется, ему еще очень долго расти нужно. Для того, чтобы это все понять, принять, осознать и научиться принимать наконец-то какие-то решения. Да? Мозг этого мужчины стремится завершать незакрытые гештальты. И поэтому, возвращаясь к какой-то ситуации, где не было ясной точки, и вот этого принятия, его как не было, то до конца он так и нет этого принятия этой ситуации. И такие вот эти циклы мышления, они усиливаются при эмоциональной вовлеченности. Тут есть вовлеченность 100%, противоречивых чувствах или редком контакте. И нам важно понимать, что все это не отражение объективной связи, да, а естественный механизм переработки опыта. И важно также различать реальные действия этого человека, и вот эти внутренние когнитивные процессы, и не приписывать им мистических причин. И самое главное, девочки, при том, что карты вышли такие, я могу сказать, да, отчасти тут и карты мистические, а судьбоносные, я бы хотела сказать, карты. Тот редкий случай, да, когда стоит задуматься. Вы же за него не будете думать, да, то есть сами можете задуматься. Зачем этот мужчина пришел в вашу жизнь? Да? Кем он для вас является? Для чего эта встреча вам была нужна? Ну, самое вам главное, опять-таки, не терять опору на саму себя, да, на факты. Мужчина, там, мало ли что он думает в своей голове. Самое главное, как он к вам проявляется. Заботой, вниманием, что им движет, да. Ну, и не отвлекаться вам также важно на какие-то просто, знаете, розовые какие-то мечты, какие-то беспочвенные надежды, в это все погружаться. Нет, нужно смотреть на объективные какие-то шаги этого мужчины. Все, мои хорошие, спасибо огромное за то, что вы были со мной. До новых встреч. И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Ну а те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо, умнички.